YouTube канал «Всем нужно» представляет «Делаем слуховой аппарат. Часть 2». Прежде чем приступить к просмотру, ознакомьтесь с первой частью. В прошлой части было подробно описано принципы и метод создания слухового аппарата. И еще хотел добавить, все методы создания моих устройств рассчитаны на услуги, имеющие в своем арсенале 3D принтер. Ну, приступим. Нужные запчасти для наушников мы уже распечатали. В данный момент я подготавливаю провод для того, чтобы припаяться к самим динамикам наушников. Сейчас заточим провода для паяния. Провода подготовил, приступаем к второму этапу. Сейчас я приготовил паяльник, олово и активный флюс. Вот к этому динамику мы будем припаиваться. Активный флюс мы будем применять вместо канифоли. С помощью флюса паяние оловом происходит как по маслу. Он еще называется индикаторный флюс. При нагреве он меняет свой цвет в прозрачный. Пропаиваю провода. Вот и все, первый динамик мы уже припаяли. После того, как мы все припаяли, все это дело нужно как-то закрепить. Берем секундный момент. Подобрав удобное положение для динамика, я наношу немного клея и фиксирую его. Там не надо много клея наносить, потому что это всего лишь наушник, и это временная фиксация. Сверху, когда мы будем накрывать решетку нашу, напечатанную на 3D принтере, тогда уже надо будет ее крепко подцепить. После того, как мы временно все зафиксировали, сейчас сделаем прозвонку. Мы убедились, что все работает. Теперь мы будем приклеивать наши модели решетки наушников за место тех, которые сломались. Вот и все, мы отремонтировали наушники и сэкономили деньги. Немного расскажу о схеме. Сам усилитель состоит из 3 транзисторов S9014 NPN перехода. Для устройства буду использовать 2 мизинчиковые батарейки. Корпус буду создавать безо всякой лишней хохломы. Создадим простой квадратный корпус для платы, сделаем отсек для батареек, сделаем корпус звукоуловителя.